специально для школ. Так и называется. Учени. Это самоспасатель, изготовленный специально питание, ткани, которая нет. Плюс к нему одеть вашу бат на марлевой повязку. И вам бояться пожара не надо. День памяти Чернобыльцев, которые погибли при ликвидации аварии. Все это были наши друзья, все это были наши сослуживцы МЧС. Наши дети вышли за 3 минуты и 15 секунд. Тишая пацанка. Проход... Сегодня прошел День гражданской защиты. Этот день... Проводит ежегодно в каждой школах, в каждом учебном заведении. Насколько он важен, насколько он нужен, показал 26 апреля, 30 лет назад, когда э, произошла авария на Чернобыльском реакторе. Ну, сегодня, ребята, приехали наши ребята-эмчестники, показали, как, как тушить пожар, как спасать. Сейчас э, мы пока расскажем э, при различных э, при переломах. Все это детям надо... К сожалению, это очень тяжелое знание, но это очень нужно.